А вот взаимосвязь аварского каганата и Сарира, какую вы видите? Просто часто многие приводят какие-то версии, то, что это отколовшаяся часть от аварского каганата, какие-то племена осели здесь, в Дагестане. Насколько это имеет историческую почву? Ну, это очень сложная проблема, как и вообще аварская проблема. Первое, что мы знаем, авары были особым народом, не были тюркоязычными они. Это особый народ был. Никакого, ни тюркский язык, ни чувашский, ни хазарский. Особый народ. Какой язык? Ну, трудно сказать. Были европеоиды. Такого, даже можно сказать, прибалтийского типа они были. В основном такого, как у нас, можно сказать, чародинского типа. Вот такого они типа были. Значит, высокорослые такие авары. Теперь есть описание Кавказа, сделано Ибн Руста. Ибн Руста жил более 1000 лет примерно тому назад, чуть больше. Он описывает, Сарир, говорит, там так, и говорит, там есть фраза. Некоторые, которые не знали дагестанские реалии, перевели, что царя этой территории называют авар. И на основе этого там, значит, опять же, не специалисты начали там это. И когда мы узнаем значение слова авар, авар – это община из нескольких сел на территории Хунзарского района, значит, надо перевести не маликухум, а мулькухум, ихнее царство, ихнее государство называют также авар. Вот так. То есть, конечно, без связи с теми аварами никак невозможно. Нет уже ни одного народа, который бы связывался реально с аварами. Это какие-то есть там, как есть такие ученые. Вместо фабрика, вместо Ф в древности было Т, вместо А было У, вместо Л там, и в конце концов, значит, не обиду сказать там, какие-то, значит, там связывают со сказками, как, короче, мы говорим. Авар ни один народ не носил этого названия, не связывался с ним, кроме дагестанских жителей гор. Вот поэтому вне связи с теми аварами никак нельзя обойтись. Но дальше надо разрабатывать. Как это произошло? Видимо, тут, конечно, у нас... Каких-то однозначных сведений до сих пор нету в этом вопросе, да, получается? Ну, я вам скажу, например, я же говорю, эта тема, как любая сложная тема, это тема сапожников, повторяется, вот этой категории людей. Вот меня, например, удивило, почему вот этот отчет Кирилла римскому папе, нигде его все игнорировали, он в интернете есть. А там видно, что они не были тюркоязычными. Это 9 века. Это Кирилл писал в то время, когда между исчезновением аварского королевства в Европе и жизнью этого Кирилла где-то там 30-40 лет. То есть еще люди там тогда должны были быть.